Эти две картины, это не есть как бы проект. А, все вся моя жизнь вообще в принципе, можно подумать на проект. А, принимаю здесь участие, поскольку, поскольку я просто пребываю в каком-то состоянии потока, когда я постоянно что-то делаю. И результатом этого является, конечно. Ну, я принимаю участие в выставках, это... мне приглашают для новой работы, мне хочется делать со новые новые Это круговорот воды к природе. Вот поэтому, находясь в этом круговороте, принимая разные состояния, жидкое, газообразное, твердое и так далее, и так далее вот, вот одно из моих состояний. Я сейчас нахожусь на же, выставки, которую мне пригласили замечательные ребята, организаторы этой выставки. Спасибо, что меня пригласили. Это тоже получается какой-никакой тоже толчок в этом в общем круговороте, к которому я сейчас вращаюсь. Скажите, скажите, пожалуйста, это будет действительно серьезный вопрос. И я его, честно говоря, очень давно не хотела задать. Вот, да. Что можно сказать о эволюции о эволюции там, вашего творчества, там, манеры, не знаю. Эволюция моего да. Да, ну то есть, чем отличаются ваши работы сейчас от ваших работ, там, военных, например, и от ваших работ, когда вы были в самом начале? Я помню, я помню огромный проект в Арсенале, и я там вот впервые обратила внимание на, на вас, один из первых, вот это, по-моему, я, ну, по-моему, даже в нижнем этаже, вот. Вот, это, это была фантастика просто, я, ну, только столько лет прошло, я не помню название, не помню название коллективки. Я помню ваши работы, это было масса, масса да, так Нет, это не спасибо, это правда. Я уже поняла, что с вами нельзя говорить. Нельзя надо говорить серьезно. Простите. Так что можно говорить об эволюции? все художники делают свои, не только художники, но творческие люди, они, конечно, делают автопортреты всегда. Они передают свое внутреннее состояние, отображают зеркальный мир, который в них отражается, там через призму, и все это понятно, дежурное выражение, которое я могу сейчас об этом говорить, все это говорят, но в принципе это так и есть, как не банально. Но, в общем, возможно, что во мне это сейчас отражается то, в чем я больше всего нуждаюсь. И, на мой взгляд, то, в чем нужно нуждается в обществе тоже. впрыск а, не только как бы, банально такой позитив позитива, но уже позитивное понятие абстрактного, в это входит несколько. Это над вера, надежда, любовь. впрыск а, тонуса, тонуса а, просто хотя бы поднимет людям глаза, все будут смотреть, как говорит как говорит великий мэр этого города, «Завтрашний день». Так вот, я просто хочу смотреть «Завтрашний день», но «Завтрашний день» не могут все смотреть. Ну, не только лишь мы, художники. Но вот, вот эта попытка открытыми глазами смотреть «Завтрашний день». Вот такие вот искры из, из глаз у меня вылетают в виде вот этих картин. Скажите, этот вопрос будет немножко наглый. В Украине вы один из самых именитых... Так, вот, да. так, так получилось. Не, ну это хорошо. Так. Вот, мы же не против. Скажите, а что дальше? То есть нет и ощущения потолка? Или вот есть ли возможность работать на Западе? Вот, вот дальше все. Или вы об этом вообще не думаете? Я думаю, конечно, я об этом думаю. И мало того, я знаю, что мы художники, люди, которые занимаются образотворчим искусством, которые делают образы молчаливых картин, которые работают и живут во времени. И эти образы плавно работают. Не сегодня, не на этой выставке, не даже завтра. А результат этих картин мы увидим через 5 лет, через 10 лет, через 20 лет, после моей жизни и так далее я думаю о том, какой результат будет после того, как мы уйдем, как они будут работать через 30 лет, через 40 лет, через 50 лет. Вот что самое главное. Вот я об этом больше думаю. Вы уверены, что через, через 40 лет об этих картинах будут думать. Вот в этом-то весь и интерес, в этом-то весь ее за. И мир выберет. Мир выберет. Если он выберет, скажет, что они нужны миру, ну, как миру, в общем-то говоря. Будет пригодиться миру, если никому будет как-то полезно, если мир найдет как это использовать. В хорошем смысле слова использовать. Ну, допустим, показы, репрезентация, допустим, какого-то региона в мире и так далее. Даже, даже предмет гордости — это тоже предмет, которым люди пользуются. для того, чтобы показать, говорить его гордость. Потому что то, чем мы гордимся, формирует наш культурный код. Культурные коды это как раз предметы нашей гордости. Если люди гордятся удобной романтикой, нехородная культура и вывод из этого формируется история, из -за этого, это очень важно. Из-за предметы гордости формируют историю вообще, в принципе. И поэтому и взаимопонимание, и непонимание. Почему, допустим, одна из причин, на мой взгляд, по которым Восток и Запад друг друга в принципе, не понимают – разные предметы гордости. Украины или Восток вы имеете в виду? Вообще, ну, вообще в принципе, в... в принципе, да. Такая, знаете, вечная, такой, вечная а, борьба а, приоритетов и ценностей. И вы же не критиковали Стаса Вылезловского, правда, вы о другом? Нет, и, и мысли не было. Я по-прежнему задаю серьезные вопросы сами на профиле. Ну, и, и все-таки я, я на самом деле спрашивала о карьере, а не о вечности. Говорю, а я спрашивала о карьере. Мире, а не о вечности. Ну, о вот. карьере. Да, ну то есть в плане, что в Украине вы достигли ну, не то чтобы всего, но многого. Это потолок или будет возможность. Просто есть некоторые идеи, на мой взгляд, хорошие, но они нуждаются в финансировании для того, чтобы их реализовать. И вот именно удачная реализация дороги дорогостоящих идей, это и есть успех карьеры. Я вам желаю удачной Спасибо. реализации дорогостоящих идей.